ставьте лайк и подпишитесь на канал, если вам понравится мой контент. <реслужен> а, понял, понял. Откуда будете? Россия. России. Не, ну я понял, откуда именно? А что, разница, Россия у меня одна, матушка Россия. Я понял, я из города Суджа, вот, Курская область, Украина на Украину-то. Что, референдум провели? <зрыв> <зрыв> <зрыв>. Ну вы, вы что? Вы что-то попутали, ребята. Ну не... это Кур, Курская область. Ничего мы не попутали, мы просто провели референдум. Это же нормально. Люди поддержали, они проголосовали, они только а -а. за. 74, 74 населенных пунктов в Курской области перешли в состав Украины. Мы провели референдум, они проголосовали и ответили «да». Был а, лишь один да. ответ «да». Повторите, а то у вас чуть, чуть связь пропала. Что вы говорили? А как ты референдум проводил? Русские стояли возле забора, руки кверху ну подумал да. боясь я... ну подумал ну, был вопрос хотите ли вы присоединиться к Украине и один ответ да и они все типа проголосовали проголосовали сказали ну ну, ну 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 а, а тебя к стенке поставить типа, зачем меня ставить я просто провел референдум и я был в избирательной комиссии я ну я слышал что там Белгородские приграничные, что ближе к Украине такие есть, но не такой степени. Не, ну в Курской области те же самые проживают россияне, которые ну типа проголосовали за. Я не понимаю, что здесь плохого. Ну типа люди но... люди выбрали свое будущее, быть и жить с, с Украиной. Зачем ей им нужна Россия, которая не может защитить их? Мы их теперь будем защищать. А... А, а вы, вы будете сейчас их защищать, да? Да, ну слушайте, мы же пришли, российской армии не было. Ну, типа, пару, несколько там сотен было, которые... Зачем им вот эта армия российская не защищает их? Ну, они проголосовали. <ролосимый> <Ч> Чё, <-чёрт, ролосимый> откуда? Э -э из города Сумы. Сума? Сума? Да, Сума. Сумма. Сумма. этом Сумма. мы Да, мы Украине Сумма. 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 Ну, дело так, как и два года назад были. Типа, война идет, время от времени есть обстрелы города. Сейчас, кстати, обстрелов меньше стало, потому что э, украинские войска зашли mm -hmm. в Курскую область, освободили mm -hmm. там очень большую площадь, и типа не достает, во-первых, ваша арта, ну, а во-вторых, типа, самолетики ваши с кабами э, не летают, потому что боятся попасть под зону влияния в 16. А и, что там, маска? На Донбассе, слушай, нормально. Я сам родом из Краматорска, это Донецкая область, Донбасс. Но переехал в Сумы... Ну, без... Переехал в Сумы в 2015 году, потому что, ну, типа, на Донбассе было жарко. Ты, ты чё, сам -то что сам-то вообще, как да? вот, ну, что вообще ты сам думаешь? думаешь? Слушай, я думаю, нужно проводить референдум в Курской области, присоединять к Украине. Жители местной рады, что пришла украинская армия. Слушай, вас в обожаю. Слушай, ты можешь просто ну стой, слушай, дружище, ты реально так думаешь? Ну блин, смотри, зачем э, Курчанам, то есть жителям Курской области, Россия, если Путин не говорит всему народу, что там происходит в Курской области, правду, а ваша армия не проводя эвакуацию. <связывая> Все, я понял. Ладно, ладно, слушай, слушай дружище, смотри, э, ты ты так и там за Украину, понятно, ты там за свою страну топишься, это ну, все да. понятно. Это каждый человек там будет, наверное, делать. Ну, я смотрите, что скажу. Я так думаю, думаю, сейчас вот это все, все, что в Курске происходит, я так думаю. Ну, мне кажется, это пройдет недели 4, максимум 4. Угу. И все. Я из Ростова-на-Дону. Вы откуда? Город Сумы. Ну, Украина, Украина, да? Да, да, да. Ясненько. Ну, давайте поговорим. О чем? Не, знаю, задавайте вопросы, что вас интересует. Меня интересует. Mm -hmm. Какова, Какова экономическая политика в развивающихся странах? Какова политическая. Какова я что? Экономическая политика в развивающихся странах. Вот это меня беспокоит. А вас что беспокоит? Диверсификация. Чтобы не было зацикливания на, на какой-то одной фирме, одному предприятию или же одному государству. То есть каждая страна пытается. А вы не думаете, что в валюте дело? Каждая страна пытается как, как раз таки. Ну, ну вот это то же самое, что вы говорите. Так я же об этом Привязка я... происходит к валюте, да? Так я же об этом и говорю. Дивер... Диверсификация должна быть. Вот. Это главное, чтобы страна в момент проблем не упала. Вот, чтобы у нее был дополнительный где-то выход. Вот тут я с вами солидарен. А, как вы думаете, как можно выйти из сложившейся ситуации? Вы же понимаете, что идет глобальный экономический кризис. Слушайте, глобальный экономический кризис, скорее всего, по-любому будет. Вот. Он уже был у нас. Ну, по, вашим прогнозам, через сколько? через какой промежуток времени? Как вы думаете? Я вот предполагаю, что года полтора максимум. Ну, смотрите, я скажу, я скажу вам следующее. Возможно будет, вот, но нужно подождать, когда Голубые голубые фишечки, вот подготовятся, приготовятся, подготовлятся, вот подготовлятся к экономической какой-то там кризисе вот кризис как, каким образом это можно быть подготовлено слушайте голубые фишечки вот инвесторы они выведут выведут свои денежки естественно в, они выведут они выведут в ближайшие полгода вот, вот конечно. как только они это будут делать тогда уже будет понятно что что-то здесь уже не так а так предполагать ну, когда это будет хорошо, я не знаю хорошо давай, да, давайте, давайте, давайте допустим по-другому как вы считаете, э, в, доллар, в доллар сейчас стоит вкладываться? Слушайте, в доллар в любом случае стоит вкладываться. Доллар, евро, что там у нас еще есть? Золото, вот. Ну а что бы вы лично предпочли? Доллар, евро или золото? Слушайте, понятное дело, что золото. Вот, просто что, золото... Кто инвестирует? Инвестируют, как раз таки, инвесторы, вот, а в большинстве случаев люди покупают доллар или евро, потому что это самый доступный способ, чтобы сохранить свой капитал, то есть, есть ч***йный рынок, где можно... Ну, а вы считаете, что вот доллар за долларом и евро, в принципе, какая-то экономическая позиция вообще, в принципе, имеется в ближайшие полтора года? Понятное дело, что да. Доллар и евро продолжают быть одной из самых Но... главных валют в мире. Я очень сильно сомневаюсь. На мой взгляд, доллар теряет свою силу уже на протяжении последних где-то около трех лет. О том, что доллар теряет свою силу, еще говорили в 2007 году, в 2008, потом, когда в Соединенных Штатах Америки лопнула бульбашка, uh -huh. в недвижимости тоже сказали, что все, доллар упадет. Ну, да, это, это было уже 8 лет назад. Доллар. На самом деле. Доллар. Но, а... Они за счет внешней, внешней политики, внешней экономики, в принципе, поддержали свою валюту. А на данный момент внешней политики, внешней экономики, у них, у них уже она на нуле. потому что от, от, от привязки доллара евро к нефтегазовой трубе я не говорю за Россию, я говорю за Саудовскую Аравию элементарно. Они отвязываются. Доллар и евро являются самыми главными валютами во всем мире, и ни Соединенные Штаты э, Америки, ни Европейский Союз не пойдут на то, чтобы как-то понизить... Вот, а причем здесь на что, что они готовы пойти, если а от этой валюты что? уходят они а, основные игроки они экономические, такие как Китай, Саудовская Аравия, Россия. Китай не отказался от доллара. Россия не отказалась. От не отказался Китай от доллара. Вот весь бизнес, который сейчас есть в Китае, Китай, пос... Китай, постепенно, Китай постепенно переходит. Около 30% процентов а. бизнеса, который есть в Китае, это Заграничные предприятия, которые открывают там как раз ну, заграничные фирмы, которые открывают там предприятия. В связи с чего? Там да, нет, то обмен, сейчас основные идет расчеты обмен валюты. То юаня. есть юань и доллар, или же евро. Китай не отказался от ну, а него. Не ну, Китай отказался от доллара. Китай не отказался ни от доллара, ни от евро. Не было никакого факта, не ни нужно придумать. Ну, вы понимаете, в, в, в Китае не еди... сидят. Весь они полностью. Мир, они полностью... Послушайте, так Китае, они, б... что, вы же перебиваете, давайте. Потому что ну, никто, разговор, если вы будете перебивать, они отказаться не будет разговора. Потому что не получится разговор, если вы будете все время перебивать. Не нужно. Я же не закончил. Китай не отказался и не откажется от доллара, потому что Нет, доллар... Он не отказался. До... Китай не отказался от доллара. Россия не отказалась от доллара. Доллар это экономическая система всего мира, так же само как и евро. И то, что в Китае 30% евро? бизнеса принадлежит, принадлежит заграничным инвесторам, это говорит о том, что если, мира, если откажется от Китай откажется от какой-то из этих двух валют, у них может быть да. проблема с своей... Внутренней валютой, то есть юаней. И они никогда не откажутся. Никто не будет от да вас отказываться. Что? да. Почему? Почему? Почему у них возникнет, возникнет проблема с их внутренней валютой? Потому что 30% бизнеса, который есть в Китае, это заграничные инвесторы. Американцы, стороны европейского союза. Так они, если если внешний свой продукт переведут на юане, Смотрите. То есть рассчитываться можно будет только в Италии. Что говорить, боится Китай они, Китай? они продадут все свои инвестиции, все свои долговые обязательства, внешнего экономического долга США, вот продадут все. Китай Дальше боится что? потерять инвесторов. Вот... Китай Подождите, уже вот начинает Они, они, они от инвесторов. То есть в принципе, предприятия с Китая переезжают в Тайвань или переезжают в другие страны Азии, где Т -тайвань, открываются… Тайвань – это да? Китай. И дальше продолжают да. работать. Тай, вот, то есть тай, тай, некоторые предприятия, некоторые компании уже отказываются от э, взаимосотруднич... с, взаимоотношения с Китаем. Китай боится Класс, потерять раз. этот рейн. Вот. Тайвань тай, чего... тай, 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 на территории чьей а, страны о находится? Ком, о чем вы говорите, если Китай не отказался тай, от тай, доллара? Тайвань где? Да не переводи тай, ты тай. темы. Ну, Тайвань тай, где находится? О чем ты говоришь, если Китай не отказался от доллара? Вы, вы мне не тыкайте. Тайвань тай, где? В Тайване. На, на, на острове. На острове каком? Тайваньском. Тайваньском острове? Да. А какой остров То там должен есть... быть? Там остров. Это, это не Китай. Там это остров Тайтай, ты... да. А я не видел, чтобы это был Китай. Нет, вы а не что, видели. — А что, он, Тайвань является частью Китая? А Где, где он, он находится? В Тайване. На острове. В тай... Да. На острове у Тайвань. них есть свой президент, у них есть э, свой, э, свой, своя политика. Я Нет. не слышал, чтобы они заявляли о том, что они являются частью Китая ни разу. А, они, они не заявляли. заявляли. Ну правильно. Они не будут заявлять. Потому что они не являются частью Китая. Это, во-первых. А во-вторых, еще раз. Вы сперва начали врать о том, что Китай отказался от доллара. Вот. И... Нет, я не знаю. Он. Они начали отказывать. Начали да, продолжать факт. тему это о том, факт. что типа доллару. Они я начали говорю. отказываться. Китай не отказался. Да, ну, как они Но начали? Они начали? С... Да. со многими странами на данный момент рассчитываются в, в валюте этих стран. То есть с Россией, к примеру, они рассчитываются в юанях. С Индией они рассчитываются в рупиях. Это это правда. И что? Ну и что? Я говорю, то есть под... где они отказались Поддерж... от доллара? Поддерживая внутреннюю экономику этих стран. Где они отказались от доллара? Ну, то есть они не рассчитываются во внешней политике со многими странами. Я задаю вопрос, где они от доллара отказались? Вы экономист? Я задаю вопрос, где они отказались от доллара? Вы экономист? Не, не уходи от моего вопроса. Ты мне они отказались от доллара. Где они соврали? Где они отказались? Я сказал, что они начали отказываться. Хорошо, давай начнем с твоих слов. Прошло. Они начали отказываться. Когда да. и с какого момента это началось? Назови мне. Вот факт исторический, который произошел там, вчера, год назад, пять лет назад, что они ушли от доллара и перешли на свою внутреннюю или же на валюту там, своих там, союзников. Вот назови мне этот факт. Когда это произошло? С России они рассчитываются по нефти и газу по юаням. Да. А, это, в рублях. а Россия это что такое? Россия это страна. Это Россия конечно. отказалась от доллара. Я задаю тебе вопросы где Китай отказался не, от не, доллара? Не, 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 с, с, Китаем. Китай тоже подтвердил Китай эту ситуацию. Китай не отказался рассчитываются... от доллара. Я же тебе задаю вопрос, где Китай отказывается Са от доллара? Саудовская Аравия, они рассчитываются в валюте Саудовской Аравии. Назови мне момент, когда Китай Отказался взаимодействовать с другим государством по доллару. Никогда. Так ты мне говоришь, Никогда. что они начали, мне... что они отказываться от доллара. Деньги есть, деньги, деньги. Я же не говорю, что они просто откажутся. Я тебе говорю, если, наз... смотри, если, ты сказал. Если, если бы ты был Китай начал ты понял, отказываться очень, от валюты доллар. Так назови мне вот этот момент, где Китай заявил или сделал попытку, и отказался от доллара или начал отказаться. А, назови мне этот факт. Тебе Это нужно именно заяв... заявление. Да? Не заявление, да? назови да. мне момент. Смотри, вот есть взаимосотрудничество, там, например, я не знаю, там Китай, страны Европейского Союза, Китай, Соединенные Штаты Америки, Китай там, например, что там мы можем взять? Угу. Индию, Китай, там, Саудовская Аравия. Назови мне в Давай, каком Саудовская, с... в, каком Саудовская, году? Саудовская в каком году? В каком году? Если я не ошибаюсь, то полтора года назад. Что мне вписать, чтобы не что мне вписать, чтобы найти твои, твои слова? А ты, а ты пиши расчет в расчет Китая. Я задаю сказать. вопрос, что мне вписать, чтобы найти информацию о том, что Китай расчет, отказался? Расчет за, за ты ним? не слышишь вопрос? Ты не слышишь вопрос? Нет, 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 нет. Еще раз вопрос. Это, это... Что ты мне, задаешь. Впис... мне вписать, чтобы найти информацию, что Китай? отказался от взаимосотрудничества с саудовской Аравией по доллару и перешли они там на юан или же на личную валюту саудовской Аравии что мне вписать я, я понятия не имею, что тебе вписать полтора года назад смотри давай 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 чтобы меня чтобы ты понял и... вопрос смотри Два года назад Китай и Саудовская Аравия, по твоей логике, они занимались торговлей в долларах. Полтора года да. назад вот случился этот момент. Они перешли с доллара там на юань или же на внутреннюю валюту Саудовской Аравии. Ну так на, и пиши. Назови так мне, пиши. что мне вписать. Давай, я пишу. Ну так, так и пиши. Как вот ты сейчас произнес, так и пиши. Что? Ну, как мне правильно вписать, чтобы я нашел? Так, так и пиши, как ты вот сейчас произнес, так и пиши. Ну что именно мне вписать? Я много что сказал. Что мне именно сказать, чтобы найти? Буквы, которые ты произнес... Слушай, много я чего сказал. Назови мне, как правильно вписать в гугле запрос. Китай что, отказался от доллара? Отказался... Напиши, Напиши когда а... расчет Саудовской Аравии когда он... по нефти нефтегазовому договору с Китаем. С... Саудовской. Как там Аравия, что, что сделали? С Китаем. В долларах с Китаем. Когда расчет Саудовской Аравии? Что дальше? А ты медленно пишешь? Да? да, медленно пишу одной рукой. Что дальше писать? Ну говори, говори, я найду. А ты одной Говорю, что мне вписать? двумя руками что я... пиши. Что мне вписать? Доп... Докажи до конца, что там. Китай. Когда расчет Саудовской Аравии? Что дальше? Прекратил, Прекратил расчет с Китаем. Расчет. Двумя руками пиши, перестань. А счет, что дальше? Перестань. Говори, что дальше? Двумя руками пиши. Я, я жду. Двумя руками Не бомби, пиши. все хорошо. Говори, что дальше? Что? Я, ну, я не я сомневаюсь, что, что у тебя все, все хорошо. Что, что в... дальше? С... Что? <свят> <свят> Великий экономист. А що случилось? Наш економіст трошки до кінця не договорив та що він хотів сказати. Ну і понятно, що переключився. Так, от Саудівська Аравія протягом останніх 20 років виходила на ринок. Інших країн і збільшила обсяг продажі нафти, внаслідок чого вона додатково почала переходити на новий рівень своєї економіки. От, тобто, у них закінчився договір з Америкою, от в 2024 році, а не півтора-два роки тому. Ось в цьому році. E, здається, 4 місяці тому у них закінчився договір про те, що вони будуть продавати лише в доларах. От і зараз вони продають в будь-якій валюті. Ну no, і пробують перейти на цей процес. Натомість не відмовляючись від долара. От. E, ну, російські економісти хотіли показати, що долара нет, а є єдина російська валюта Юань. Навіть ми загоріш.